Уважаемые мои дорогие земляки, уважаемые жители Крымского района, хочу довести вам последнюю информацию по метеопрогнозу. Дело в том, что на сегодняшний момент погода по дождю гораздо улучшилась. Мы уже не прогнозируем, наши метеослужбы не прогнозируют уже такой большой объем осадков, то есть в верхней Баканке прогнозировалось сначала утром 110-90, сейчас прогнозируется в пределах 50, в городе прогнозируется миллиметров, в городе прогнозируется уже где-то около 20 миллиметров. Будем надеяться, что прогноз не поменяется, потому что он меняется постоянно. У нас идет усиление ветра. Причем в чем проблема, что ветер идет не плотный, а он идет резко порывами, поэтому возможны порывы электролиний, возможны перебои с электроосвещением, возможны порывы и падения деревьев. Очень прошу оставаться дома, оставаться в безопасных местах, на безопасных расстояниях. Хочу также вас поблагодарить за понимание, за поддержку, что вы понимаете и поддержите. Спасибо вам огромное. Я думаю, мы вместе справимся с этой стихией. Господь позволит, мы ее переживем. Мы ситуацию, повторю, контролируем. Просьба, оставайтесь на безопасных расстояниях. Ничего пока еще не прошло, все только идет. Есть небольшое послабление по осадкам, но тем не менее, это только прогноз. Пока прогноз и погода остается напряженным. На сегодняшний день заливает у нас Варениковское сельское поселение. Уже выпало 35 миллиметров осадков. Кеслеровское сельское поселение. Адагумское сельское поселение. Я сейчас выезжаю в Варениковское сельское поселение. В следующий раз выйду на связь оттуда. Спасибо вам за понимание. Спасибо огромное вам за